в Польше. Ор Комитет находится у нас в Польше. В конце октября 2015 года будет проходить первый чемпионат мира по хокею. Сборная, команды, сборная команда Украины уже собрана, было два этапа, ребята отобрали. 30 человек сборная, очень сильная. По Министерству молодежи и спорта сотрудничаем, готовится регламент сейчас. В конце августа будет в Закарпатье проводиться учебно-тренировочный сбор сборной команды Украины. Также туда, на этот сбор, планирует приехать сборная Узбекистана и вот как раз и о полицейском корпусе. Сборная Узбекистана, в составе этой сборной Узбекистана ну, такие ребята, спортсмены, как первый круг личной охраны президента страны Карим. они хотят приехать, ознакомиться с нашими правилами, потренироваться с нами пять дней. Я так предполагаю, что помимо спортивной части у этих ребят заложена и спецподготовка. Поэтому было бы хорошо, если бы ребята такого уровня. Как у вас и вы лично мы поучаствовали, да. То есть чтобы мы в принципе готовы с ними бороться, с любыми бороться и команды какими-то. Чтобы... Я думаю, что чемпионат мира будет за нами. Сейчас подали заявки уже поляки, белорусы, россияне, Словакия, Узбекистан и и в процессе все. Вот так, в принципе дела у нас хорошие, спортинг массово развивается, целыми федерациями заходят в нашу организацию ребята, видят перспективу в этом виде спорта и, надеются, и я надеюсь, что наш вид спорта будет крепчать-крепчать за счет огромного коллектива, мы станем таким большим серьезным кулаком, который может дать отпор любому. И при этом будем накатывать это как снежный ком. Спасибо.